мега крутой затеей. Давай на тебе, пора уже привыкнуть. Такова наша характер. К тому же, последние языки ничем плохим не заканчиваются. Именно. Поэтому не стоит волноваться. Затишье перед бурей. Да, хорошища буря. Кстати, ты не видел девчонку? Нет, но думаю, что это одна из частей расписанного плана. Она, скорее всего, их переодевает в какие-нибудь дурацкие костюмы. Ну что, вы готовы увидеть нашу неземную красоту? Да, хорошо. Я не слышу. Так точно, хорошо. Not bad. Ну, как вам наши прикидики? Да, как обычно. Ну, то есть, да, симпатичненько, да. Симпатичненько? Да ты только посмотри, какие милые прически я тебе сделала, какие изящные платьица. А самое главное, красавица! Точно, зачем я всех тут собрала? А ну постройся! Ой. Итак, сегодня мы будем снимать фильм. Оставить? Это должен быть триллер, экшен, комедия, боевик, фэнтези, приключения. И, конечно же, мелодрама. Все, сразу? Да! Понеслась. Да ладно, по-моему, это очень интересно. Вот-вот, я даже в кадры режиссерского клуба стыла. Блин, я надо даже. Нам конец. Спасибо, Гэр. Кстати, разговорчики, слушай меня. Возможно, в параллельной вселенной этот фильм бы снимали какие-нибудь дилеры, которые даже понятия не имеют о кинематографе. И сделали это с полным отсутствием актерского мастерства и таланта. Хотя, похоже, это в этой вселенной. Эй! Слушай, меня! Продолжим. Как вы знаете, в любом фильме есть 3 главных составляющих, а именно драка, светливая сцена и хэппи-энд. Так, Цуруя, давай сюда камеру, надо мне разобраться. Да, точняк. Ты же уже сняла что-то? Ага. Ну, давай показывай. Что такое? Да вот вспомнил, как раньше, когда соц еще только открылся, ты был Харрисону победушка, ты делал все, что она сказала. Йо! Принеси новые карты памяти, а то это уже переполнено. Я до сих пор так делаю. Погодите-ка, драка? А зачем она? Затем, вот мне стоит начать. Что? Ты будешь драться с Юки. Что? Вот, держи. Видишь ли, так, Струя, ты будешь оператором. Есть. В общем, Юки, Микуру, делитесь. Драться? Драться, сражаться, выводить без правил. Короче, раунд 1, файт. Это было что-то реально. Браво. Ты, снимаем следующую сцену, а именно светливую. О, если приставай к Микуру. Как? Попытайтесь заблокировать. Как? Ну, пошути как-нибудь, скажи что-нибудь, такое, не смешное. Меньше давай, ну. Опа!
Лопата. Что? Не смешно, что ли? Нет. Китя, если ты так будешь кадрить тёлочек, то у тебя никогда не будет девушки. Ну я же говорила. Хотя погодите-ка. Здесь нужен экзорцист. Этот, блин. Или тоже экзорцист, это оскорбляет мои экзорцистские чувства. Эх, ладно, стихни со слезливой сцены. Все равно из тебя, Ивки, ничего путного не выйдет. Надо ее чем-нибудь заменить. Чем же? Вот, придумала. Ну, может, взрыв? Что, взрыв? Да, если становится гораздо лучше со взрывом. Почему бы и нет? Ты слышала? Она хочет нас всех взорвать. Харуки, не надо ничего взрывать. Да ну, это ведь так круто. Хотя нет, я придумала лучше. Да пойдем сразу подкатим пиво. Да, чувствую, что нас Конец сценки. Спасибо, Кэт.